अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन इन्नल लज़ीना हुम मिन खश्यति रब्बिहिम मुश्फ़िक़ून वल्लज़ीना हुम बिआयाति रब्बिहिम युमिनून वल्लज़ीना हुम बिरब्बिहिम ला युश्रिकून वल्लज़ीना यु'तूना मा आतौ व क़ुलूबुहुम वजिलतुन अन्नहुम इला रब्बिहिम राजिऊन उलाइका युसारिऊन फिल खैराति व हुम लहा साबिकून जज़ाओहुम इंदा रब्बिहिम जन्नातु अदनिन तजरी मिन तहतिहल अन्हार खालिदीन फीहा अबदा रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु ज़ालिका लिमन खशिया रब्बह। इन आयात का तर्जुमा ये है कि यकीनन वो लोग जो अपने रब के रौब से डरने वाले हैं, воистину те, которые в страхе владыки своего, боящиеся, и те, которые в аяты владыки своего веруют, и те, которые подают то, что они подают, а сердца их страшащиеся того, что они ко владыке своему возвращающиеся, это те, которые состязаются в благодеяниях, и они в них опережающие. Сура Аль-Муминун, аяты 58-62. Следующий аят из Сура Аль-Байна, аят 98. Воздаяние их у владыки их, сады вечности, внизу которых текут ручьи, вечно пребывающие в них. Доволен ими Аллах, и они довольны им. Это для того, кто боится владыки своего. В своей прошлой пятничной проповеди говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, аядахуллаху та'аля бинасих лазиз,
Я говорил о том, что для получения максимальной пользы от Рамазана необходимо исправить и улучшить свои слова и поступки. Потому что только в этом случае посты становятся средством приближения ко Всевышнему Аллаху. Я также сказал, говорит Хузур, что те посты делают человека получающим благословение Рамазана, которые соблюдаются, имея в сердце страх перед Всевышним Аллахом. Поскольку я говорил о Рамазане, говорит Хузур, поэтому я сказал, что соблюдая пост, необходимо иметь страх перед Аллахом. Потому что каждое благодеяние, которое человек хочет совершить, становится истинным благодеянием только тогда, когда в его сердце есть страх Божий. Как я сказал в своей прошлой пятничной проповеди, что осталась какая-то ее часть, о которой я расскажу в своей следующей проповеди, то я имел в виду ту часть проповеди, в которой говорилось о страхе перед Аллахом. Я дополнил эту часть проповеди и хочу сегодня рассказать вам об этом, говорит Хузур. Для обозначения страха перед Аллахом мы обычно используем слово хашият. И если мы поймем смысл этого слова, то уровень совершения нами добрых дел увеличится. Поэтому я хочу объяснить словарное значение этого слова. Слово хашият обычно переводится как страх. Это значение, конечно, тоже правильное. Страх перед Аллахом, который есть в человеке, обращает его внимание к совершению добрых дел. Но следует помнить также и то, что хашият – это необычный страх, и он не похож на обычную боязнь и испуг. Поэтому составители словарей дали объяснение этого слова. Например, в одном словаре слово хашият объясняется как больший страх, чем простой испуг. Какая разница между хашият, страх перед Аллахом, и хоуф, боязнью? Страх перед Аллахом возникает из-за страха перед Его величием, а причиной боязни чего-то является слабость человека в чем-то. Об этом хорошо разъяснил значение слова хашият Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам. Имам Рагиба в своем словаре Муфрадатуль Кур'ан пишет: слово аль-хашият означает тот страх, который создается в сердце перед величием кого-либо. Это состояние возникает у человека в связи с тем, чего он боится. Поэтому в священном Коране в аяте Карима говорится: воистину боятся Аллаха и слуг Его только знающие. Сура Аль-Фатыр, аят 29. Имам Рагиб пишет, что в этом аяте вместе со страхом Божьим упоминаются знающие. Особенность имама Рагиба состоит в том, что он по-разному рассказывает о значении слов аятов Священного Корана. Это значение слова аль-хашият, которое он дал, он подтвердил этим аятом. Он также говорит, что величие Аллаха боятся те люди, которые в Священном Коране говорится: того, кто боялся Всемилостивого в тайне. Сура Каф, аят 34. Эта боязнь возможна только тогда, когда в сердце есть такой страх, который является результатом знания об Аллахе. Следовательно, это является разъяснением слова хашият. То есть хашият, страх, это боязнь, которая создается из-за ощущения величия перед кем-то, а не по причине каких-то своих слабостей. Но страх перед Всевышним Аллахом, конечно, является тем, в чем проявляется величие Всевышнего Аллаха и проявлением ощущения своей слабости каждым смиренным человеком. Что такое понимание величия Всевышнего Аллаха? Это убежденность в том, что Всевышний Аллах является хозяином всех сил, и Он объемлет каждую вещь, и каждая вещь создана им, и существует благодаря Ему.
и принадлежит ему. И существует благодаря им приложению. И мы можем обрести ее только по его воле. Поэтому, когда есть вера в такого всемогущего и всевластного Бога, и в сердце человека есть страх перед Ним, тогда он может получить истинную пользу от его всемогущества. Здесь возникает вопрос. Всевышний Аллах говорит, что истинным хашьятом обладают только знающие люди. Но каждый ли знающий из тех, кого называют знающим, или он сам считает себя знающим, обладает страхом перед Всевышним Аллахом? И могут ли незнающие достигнуть того уровня страха перед Всевышним Аллахом, которого он желает? Если этого уровня страха перед Всевышним Аллахом могут достигнуть только знающие, то сейчас мы видим тысячи и сотни тысяч таких знающих, которые неправильно понимают даже священный Коран. И они не только не уверовали в имама времени, но даже более того, в противостоянии ему совершают крайне мерзкие вещи, и при этом их называют знающими. Все это заставляет нас задуматься над тем, что значение слова «знающий» является иным. Те знающие, о которых Всевышний Аллах рассказывает в этом аяте, и которых он назвал знающие, отличаются от обычных алимов, знающих. Если знающим считать каждого человека, который получил религиозное образование, и те, кто сейчас ходят в медресе в многих странах, которых обычные люди или их окружение считают их знающими, или того, кто получил светское образование, или того, кто не имеет ни правильного религиозного, ни светского образования, или того, кто не имеет религиозного образования, но имеет светские знания высочайшего уровня и является уникальным учеными мирового уровня, то это будет неправильно. Есть великие ученые, с которыми никто не может сравниться в мирских знаниях, но считать знающим имеющего только мирские знания тоже будет неправильно. Есть люди, имеющие мирские знания высочайшего уровня, но отрицающие существование Всевышнего Аллаха, и вместо того, чтобы иметь в своих сердцах страх перед Всевышним Аллахом, они отрицают его существование. Так что нам необходимо прийти к пониманию того, кто является истинно знающим в глазах Всевышнего Аллаха. В этом аяте не говорится о тех, кого называют знающими религию, охваченных алчностью к мирскому, и не о тех, кто имеет только светские знания. Здесь я хочу сказать, говорит Хузур, что ислам — это совершенная религия, и некоторые из людей, имеющих религиозные знания, претендуют на то, что они получили знания об этой религии и распространяют весть ислама. Распространение ислама является одним из предопределений Всевышнего Аллаха. Но это не произойдет посредством тех богословов, которые имеют мирские предпочтения, или тех, у кого мирские предпочтения преобладают над религиозными. И у них нет ничего из хашьята, страха перед Всевышним Аллахом. Я уже рассказывал об этом, говорит Хузур, кажется, во время своего недавнего визита в США, когда в ответ на вопрос, который мне задал представитель телевидения, какие возможности есть для распространения ислама в США, я ответил ему, что ислам, иншаллах, распространится не только в США, но и по всему миру. Но он не будет распространен посредством этих так называемых богословов, которые монополизировали ислам. Напротив, он распространится посредством ахмадийской мусульманской общины, которая, одержав победу над сердцами и распространяя учение мира и любви,
одержит победу не посредством терроризма, экстремизма или экстремистских идей, распространителем которых часто являются эти так называемые богословы. Это противоречит учению священного Корана и не является исламом. Истинный ислам существует в наше время только в Ахмадийской мусульманской общине, и о нем открыто рассказал и научил нас имам времени Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам. Он дал нам истинное понимание учения священного Корана. Он ясно разъяснил истинную суть хашията, страха перед Всевышним Аллахом, и разъяснил, что никто не имеет монополии на обладание истинным страхом перед Всевышним Аллахом. Хашият не является тем, что ограничено кругом только определенных лиц. Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, пришел для того, чтобы приблизить каждого человека ко Всевышнему Аллаху и сделать человека Божьим человеком. Но человек не может стать Божьим человеком, пока в нем нет страха перед Всевышним Аллахом. Приняв ислам, большие известные воры и грабители стали святыми людьми, приближенными к Аллаху, только по той причине, что в них создалось правильное понимание и появилось чувство страха перед Всевышним Аллахом. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам во многих своих выступлениях рассказывал о событиях, которые собраны в книге Таскиратуль Аулия. Сейчас я расскажу, говорит Хузур, об одном событии, которое я взял из этой книги. О Фузейле бин Аязе в книге Таскиратуль Аулия написано: однажды ночью караван остановился на ночлег, и один человек прочитал аят священного Корана. Разве не настало время для тех, которые уверовали, что смирились сердца их ради поминания Аллаха? Сура Аль-Хадид, аят 17. Этот аят оказал такое сильное действие на Фузейля, словно его пронзила стрела, и он с горечью сказал: как долго продолжится эта игра в грабежи, я встану на путь Всевышнего Аллаха. После этого он горько заплакал и затем стал вести жизнь аскета и усердно поклоняться Всевышнему Аллаху. Однажды он пришел в пустыню, где отдыхал караван, и кто-то сказал, что на этой дороге орудует Фузейль, грабитель. Поэтому нам лучше выбрать другую дорогу. Услышав это, Фузейль бин Аяз сказал: не бойтесь, я покаялся в своих грехах и перестал заниматься грабежами. И он попросил прощения у всех людей, которым он причинил страдания. Потом этот грабитель стал одним из тех, при упоминании имени которых добавляет рахматуллаху алейхи, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха. Вот это и есть чудо хашията. Когда к человеку приходит это чувство, оно мгновенно включает обычного человека в число знающих людей. Это происходит даже с самым плохим человеком, которого люди ненавидят, и даже с так называемыми святыми, в которых видно проявление высокомерия. И простые люди считают их добродетелями, но в них нет страха Божьего. Те люди, которые с высокомерием относятся к людям, никогда не имеют сердца хашията. Поэтому в этом аяте слово хашият имеет другое значение. Кто является знающим? И что такое хашият? Истинное значение слова хашият другое, и мы являемся теми счастливыми людьми, которые, уверовав в обетованного Мессию и Махди алейхиссалам, узнали истинное значение этого слова.
Истинное значение этого слова, говорит Хузур, я разъясню словами Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, произнесенными ими в разное время. Сначала я думал, что возьму одну-две цитаты из его писаний, но взяв несколько цитат, я понял, что все они очень важны и нужно прочитать их все. Наш духовный вождь Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал: Всевышнего Аллаха страшатся те люди, которые обладают совершенным знанием Его величия, могущества, благодеяния, доброты и красоты. Хашият, страх перед Аллахом, и ислам на самом деле по смыслу является одним из тем же, потому что совершенный страх перед Аллахом является необходимым для понимания сути ислама. Так что сутью и содержанием значения этого аята «Воистину боятся Аллаха и слуг Его только знающие» является пониманием величия и атрибутов Аллаха. В этом аяте рассказано о том, что человек, который получает знания об атрибутах и сущности Всевышнего Аллаха, становится знающим. Поэтому для того, чтобы стать истинным мусульманином, необходимо иметь знания о величии и атрибутах Всевышнего Аллаха, и это невозможно без хашьята, то есть страха перед Аллахом. И эти знания может обрести не только какая-то определенная группа людей, а каждый верующий должен стараться обрести эти знания в соответствии со своими способностями, и тогда его вера развивается и развивается его отношение со Всевышним Аллахом. Словом, Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам, называя ислам и хашьят одним и тем же, включил истинного мусульманина в число знающих. Вместе с этим он возложил на нас обязанность обрести знание атрибутов Всевышнего Аллаха. И затем, согласно повелению Всевышнего Аллаха, необходимо проявлять эти качества в своем поведении. Когда вы достигнете этого, для вас откроются двери Его милости. Затем Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам говорит: сущность человека в большинстве случаев состоит в том, что, получив совершенные знания от Всевышнего Бога, он получает наставление. Как сказал Всевышний Аллах: «Воистину боятся Аллаха и слуг Его только знающие, но те люди, которые обладают сатанической природой, не подчиняются этому правилу». То есть те люди, в природу которых проникло сатаническое влияние, ни при каких обстоятельствах не входят в число этих людей. Так что тот, кто, получив знания, не следует по пути наставления, не является знающим, какими бы обширными знаниями он не обладал. Допустим, если кто-то говорит, что такой-то человек изучил священный Коран, священный Коран, безусловно, является истиной, но притязание этого человека на то, что он изучил священный Коран, не является истинным, потому что он не понял духа священного Корана. Конечно, священный Коран дает знания тому сердцу, которое наполнено страхом, но священный Коран ничего, кроме убытка, не дает высокомерным, лишенным Божьего страха и несправедливым сердцам. Затем Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал: знание не означает только логику и философию. Более того, истинным знанием является то, которое Всевышний Аллах дарует только по своей милости. Такое знание является глубоким пониманием Всевышнего Аллаха, и благодаря этому знанию появляется страх перед Всевышним Аллахом, как сказал Всевышний Аллах в священном Коране: «Воистину боятся Аллаха и слуг Его только знающие». Если благодаря этому знанию страх перед Всевышним Аллахом не развивается, то знайте, что это понимание не может являться средством развития глубокого понимания сути вещей. Хузур поясняет: поэтому те люди, с чьих языков не сходит ничего, кроме лжи и обмана, и поступки которых связаны только с мирской алчностью, как и те люди, языки которых не произносят ничего, кроме грязи, не имеют в своем сердце страха Божьего, и они не могут быть знающими. Вы видите, говорит Хузур, что в настоящее время в большинстве мечетей Пакистана и даже здесь, в Великобритании, в своих пятничных проповедях чаще всего они не говорят ничего другого, кроме слов, направленных против общины или оскорблений обетованного Мессии алейхиссалам.
Разве они являются теми знающими, в сердцах которых имеется хашьят? Ответ на этот вопрос, конечно, будет отрицательным. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам говорит: помните, что незнающий всегда заблуждается. Сатана впал в заблуждение не из-за знания, а по причине его отсутствия. Если бы он обладал совершенным знанием, он не впал бы в заблуждение. В Священном Коране нет осуждения знаний, напротив, в нем говорится: воистину боятся Аллаха и слуг его только знающие. Есть очень известная поговорка: неграмотный мулла — угроза для веры. Так что моих противников погубило не знание, а невежество. Затем Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал: быть Божьим человеком, обладающим знанием, не означает обладание беспримерным знанием грамматики арабского языка и логики. Более того, быть знающим Божьим человеком означает быть тем человеком, который всегда боится Всевышнего Аллаха и язык которого не произносит ничего суетного. Но сейчас уже наступило такое время, что даже те, кто омывает мертвые тела, называют себя алимами. Хузур поясняет: мертвые тела на индо-пакистанском субконтиненте, мертвые тела омывают определенные люди, потому что не каждый может это делать, и поэтому эти люди стали называть себя алимами. Далее Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам говорит: и люди выделили такого рода алимов в отдельную касту, и таким образом они унизили это слово и приняли такое значение этого слова, которое противоречит намерению и цели Всевышнего Аллаха. Потому что в Священном Коране дается следующее описание знающих людей: воистину боятся Аллаха и слуг его только знающие. То есть боящимися Всевышнего Аллаха являются те слуги Всевышнего Аллаха, которые являются знающими. Теперь необходимо понять, что те люди, которые не обладают такими качествами, как хауф, боязнь Аллаха, хашият, страх перед Аллахом, таква, богобоязненность, недостойны того, чтобы им присваивали этот высокий титул алим. На самом деле, факт заключается в том, что слово улама, знающий, является множественным числом слова алим, знающий. Знающий и ильмом, знанием, называется то, что основано на убежденности и является точным. Истинное знание обретается из Священного Корана, а не из античной греческой философии или современной английской философии. Более того, истинное знание обретается посредством философии истинной веры. Совершенством и вершиной для верующего является достижение уровня улама и достижение уровня убежденного знания, которое является высшей степенью знания. Но те люди, которые не обладают истинным знанием, и для них не открыты пути глубокого понимания сути вещей и проницательности, но называющие себя алимами, полностью лишены красот и свойств знания, и они не обладают тем светом, который обретается благодаря истинному знанию. Более того, такие люди пребывают в убытке и потере, и они наполняют свое будущее дымом и мраком. А те люди, которым даруется истинное глубокое понимание сути вещей, и то знание, результатом которого является страх перед Всевышним Аллахом, являются теми людьми, о которых в хадисе говорится, что они похожи на пророков сынов Израиля. Вот такими являются истинно знающие люди. А что касается алимов, богословов нашего времени, которые только сами считают себя очень знающими, в то время как их дела свидетельствуют об обратном, то в хадисе говорится о них: их богословы будут наихудшими из творений под небесным сводом. От них будет исходить смута, и к ним же возвращается. И к ним же она будет возвращаться. Посмотрите, сегодня все ссоры и смуты создаются так называемыми богословами, которые считают себя знающими. Поэтому из этого хадиса стало ясно, что не каждый знающий или так называемый знающий имеет в сердце хашьят. И сегодня, как я уже сказал, говорит Хузур, мы видим, что средства смуты и мятежа становятся средством большинства так называемых богословов. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал: богобоязненность и страх Божий возникает из-за знания.
Сам Всевышний Аллах говорит: Сам Всевышний Аллах говорит: воистину боятся Аллаха и слуг Его только знающие. Из этого стало ясно, что истинное знание рождает страх перед Всевышним Аллахом. Всевышний Аллах связал знание с богобоязненностью. Это означает, что в том человеке, который является знающим, обязательно появляется страх Божий. Илим, знание, о котором говорится в этом аяте, по моему пониманию, является знанием священного Корана, а не знанием философии, светских наук или обычными общечеловеческими знаниями. Потому что богобоязненность и праведность не являются условием для обретения этих знаний. Более того, эти знания могут получить как нечестивый распутник, так и глубоко верующий человек, в то время как обретение знания священного Корана не дается никому другому, кроме богобоязненного верующего человека. Так что в этом аяте илим означает только знание священного Корана, благодаря чему в человеке появляется богобоязненность и страх Божий. Затем обетованный Мессия алейхиссалам сказал: не надо ошибаться в понимании слова «знающий». Знающим является тот человек, который страшится Всевышнего Аллаха. Воистину боятся Аллаха и слуг Его только знающие. То есть нет никакого сомнения в том, что из всех слуг Всевышнего Аллаха только те люди, которые боятся Всевышнего Аллаха, являются знающими. Они до такой степени являются слугами Всевышнего Аллаха и обладают таким страхом перед Всевышним Аллахом, что получают знание и глубокое понимание сути вещей и изобилие милости непосредственно от самого Всевышнего Аллаха. И эта высокая степень положения даруется им благодаря полному и совершенному повиновению святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и совершенной любви к нему, достигшей этой высокой степени, что становится украшением его качества. Хузур поясняет, это является сутью истинно знающего и разъяснением смысла хашият, страха перед Аллахом знающих. В этих изречениях Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам, из которых мы узнали разницу между истинными и так называемыми знающими, наше внимание обращено к тому, чтобы мы приняли истинную богобоязненность и создали в себе хашиятуллах, страх Божий. Потому что для каждого верующего необходимо, чтобы он стал истинно верующим и мусульманином. И эта обязанность возложена на каждого из нас следовать по пути богобоязненности, повелено каждому верующему. Следовать прекрасному примеру святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, также необходимо каждому верующему, потому что без этого невозможно удостоиться любви Всевышнего Аллаха. Следовательно, в этом Рамазане Всевышний Аллах раскрыл двери своего приближения и создал такую атмосферу, которая становится помощником и способствует развитию богобоязненности, которая направляет наше внимание на следование прекрасному примеру Хазрата святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Во время Рамазана даются уроки по хадисам и священному Корану, и мы слушаем их и должны стараться получить от этого пользу. Слушая и читая священный Коран, мы должны искать пути обретения знаний и глубокого понимания сути вещей, которые увеличивают богобоязненность и создают хашият. Сейчас я немного расскажу об аятах, которые я прочитал в начале своей проповеди, говорит Хузур. Как я уже сказал, первые 5 аятов я взял из сур Аль-Муминун. В них рассказано об отличительных признаках истинного мусульманина. В первом аяте рассказано о том, что истинно верующий испытывает страх перед своим владыкой. И такой страх должен быть в истинно верующем человеке, и считая Всевышнего Аллаха властителем всех сил, он испытывает страх перед ним. Тот, кто считается истинно верующим и мусульманином, также верует в аяты священного Корана. А что такое аяты священного Корана?
Все повеления Всевышнего Аллаха, все знамения, все чудеса, о которых рассказано в Священном Коране, являются аятами. Каждому верующему необходимо поступать в соответствии с ними. Вера становится совершенной тогда, когда действует в соответствии с ней. И эти действия потом становятся средством развития веры и средством развития страха перед Всевышним Аллахом. В следующем аяте говорится, что истинные мусульмане не предают владыке своему сотоварищей. Тот, в ком есть страх Божий и кто верует в аяты своего владыки, не может предавать ему сотоварищей. Но иногда бывает так, что если он даже не совершает явного ширка, он совершает скрытый ширк. Поэтому нам необходимо внимательно следить за собой для того, чтобы стать настоящими мусульманами. Мы нуждаемся в том, чтобы строго придерживаться справедливости в своих словах и своих поступках. Четвертая вещь, о которой рассказывается в этих аятах, является то, что истинно верующие служат религии и расходуют свое имущество и время и стараются действовать в соответствии с повелениями Всевышнего Аллаха, но при этом их сердце все равно испытывает страх перед Всевышним Аллахом. Истинно верующий испытывает страх от того, что несмотря на то, что он делает все это, он не знает, примет ли Всевышний Аллах его старания и усилия или нет. Не совершил ли он какой-то скрытой ошибки, которая отдалила его от благоволения Всевышнего Аллаха? Не станет ли какой-то его скрытый ширк при общении со товарищем ко Всевышнему Аллаху причиной отмщения Всевышнего Аллаха? Он проявляет беспокойствие о том, что не случилось так, что невыполнение какого-то повеления Всевышнего Аллаха или повеление слабости стало средством уменьшения веры, и чтобы страх перед Всевышним Аллахом не был только показным страхом. Хазрат Айша радиаллаху анха повествует о том, что она спросила святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям: «О посланник Аллаха, разве аяты, те, которые подают то, что они подают, а сердца их страшащиеся, означает, что человек может делать все, что хочет, если он боится Всевышнего Аллаха?» Он ответил: нет, это означает, что человек должен совершать добрые дела и вместе с этим бояться Всевышнего Аллаха. Поэтому мы всегда должны помнить о том, что Всевышний Аллах самодостаточный и ни в ком не нуждающийся, и Он может принять какое-то доброе дело или не принять, это является Его волей, и Он принимает и не принимает то, что Он желает. Поэтому мы все время должны испытывать страх перед Всевышним Аллахом, чтобы в то время, когда мы будем представлены перед своим владыкой, Он простил нас. Никто не должен гордиться каким-то своим добрым делом. Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, в число своих молитв включил мольбу, о которой рассказывается в следующем хадисе. Хазрат Шахр бин Хаушаб рассказывает: однажды я спросил Хазрата Сальму, радиаллаху анха: «О мать верующих, когда святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, пребывал у вас, с какой мольбой он чаще всего обращался к Аллаху?» В ответ на это Хазрат Сальма, радиаллаху анха, сказала: он чаще всего обращался с мольбой: «О поворачивающие сердца, прочно установи мое сердце на вере в Тебя». Хазрат Сальма, радиаллаху анха, сказала, что однажды она спросила у него о причине продолжительности чтения этой мольбы. Хазрат святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, ответил: «О Сальма, сердце каждого человека находится между двумя пальцами Всевышнего Аллаха, и сердце того, кого угодно ему, он прочно устанавливает на вере, и сердце того, кого угодно ему, он делает искривленным». Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, пришел, чтобы наставить нас, и следуя его примеру, мы узнали о том, что является истинной богобоязненностью и страхом перед Всевышним Аллахом. Повиновение святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям, делает нас любимыми Всевышним Аллахом. Если уровень страха святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, перед Всевышним Аллахом был таким, что он дрожал от страха перед ним, то какое внимание мы должны уделять этому? Всевышний Аллах говорит, что те, кто достигает такого состояния, опережают других в добрых делах и благодеяниях. Когда человек постоянно и везде думает о том, чтобы совершать добрые дела и благодеяния, и обращает к этому все свое внимание, то его стопы опережают других в совершении добрых дел. Старайтесь, чтобы, совершая добрые дела, вы развивали свою богобоязненность, но не проявляли при этом никакого высокомерия.
Пусть ваши сердца всегда и в любом положении склоняются перед Всевышним Аллахом. Это состояние приблизит вас ко Всевышнему Аллаху. Одной из самых больших милостей святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, к нам является то, что он научил нас способом поклонения Всевышнему Аллаху. В хадисах рассказывается об одной мольбе, которая на самом деле является той мольбой, с которой мы должны обращаться ко Всевышнему Аллаху. Каждый из нас должен обращаться ко Всевышнему Аллаху с этой просьбой. Хазрат Абдулла бин Амр повествует, что святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, обращался к Аллаху со следующей мольбой: «Аллах, я ищу твоего убежища от того сердца, которое не страшится Аллаха, и от такой мольбы, которая не принимается, и от такой души, которая не насыщается, и от такого знания, которое не приносит пользу. Я ищу убежище у тебя от этих 4 вещей». Дай Бог, чтобы мы стали понимающим эту мольбу. Я представлю, говорит Хузур, вам еще одну мольбу Хазрата святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, который является высочайшим проявлением искренности и страха перед Всевышним Аллахом. Она является совершенным примером проявления страха перед Аллахом. Во время прощального хаджа, обращаясь к своему Господу, святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «О Аллах, Ты внимаешь моим словам и видишь мое состояние. Ты хорошо знаешь мои скрытые и мои явные дела. Ни одно мое дело не скрыто от Тебя. Я нищий, находящийся в очень плохом состоянии, нуждающийся, желающий Твоей помощи и Твоей защиты. Я стращащийся и боящийся Тебя, признаю свои грехи и признаюсь в них. Прихожу к Тебе. Я прошу у Тебя, как искренний и кроткий, рыдая перед Тобой, подобно мирскому грешникому, молюсь Тебе, испытывая страх перед Тобой, подобно слепому человеку. Моя голова склонилась перед Тобой, и мои слезы текут перед Тобой, и мое тело, повинуясь Тебе, простирается в земном поклоне, и мой нос к земле. О Аллах, не откажись принять мою мольбу и отнесись ко мне с мягкостью и милостью. О больше всех внимающий мольбам и наилучший из дарующих, прими мою мольбу». Это тот великий посланник, саллаллаху алейхи вассалям, который постоянно являл своей умме великий пример страха перед Всевышним Аллахом. Посмотрите каждое слово и каждое действие святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Все они наполнены страхом перед Всевышним Аллахом, и он дрожал от страха перед Всевышним Аллахом, несмотря на то, что он был самым близким к нему человеком, и приблизившиеся к нему получили радостную весть в словах: «Рази Аллаху анхум», доволен ими Всевышний Аллах. Его пример является великим примером страха перед Всевышним Аллахом. Если мы повинуемся этому посланнику Всевышнего Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и приняли этот страх перед Всевышним Аллахом и создали его в себе, то мы можем стать получателями благословений, благоволений Всевышнего Аллаха. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность, поняв во время этого Рамадана дух хашията, страха перед Всевышним Аллахом, и прожить свою жизнь в соответствии с этим. Дай Аллах, чтобы этот Рамазан стал производящим в нас духовное преобразование. Аминь. Alhamdulillah,
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر